С нашим экспертом из Чечни. На связи с нами Магомед Ялхара, гид-экскурсовод по Северному Кавказу. Здравствуйте. Добрый день. Магомед, здравствуйте. Ну вот, к сожалению, точка для включения у вас не на улице. Вот в прошлый раз мы с вами общались как-то месяц или пару месяцев назад. Там ощущение было, что вы в Арабских Эмиратах находитесь, а не в Грозном. Такой там колоссальный эффект. Скажите, вот Грозный на втором месте, это благодаря чему по качеству жизни? Или я уточню вопрос, намекну вам, благодаря кому, Магомед? Ну, там ответ может быть с двух сторон. Благодаря народу и благодаря руководству. Потому что один человек в жизни ничего не сможет сделать. Я, например, могу здесь вот попытаться что-то сделать, но даже если мне нужно сделать стул, мне нужен человек, который мне принесет дерево, правильно? И в этом случае это совместная удача и руководства, и народа республики. Обратная связь здесь налажена отлично, и это работает. И меня, в принципе, не удивило, что по качеству жизни основной параметр, по которому мы заняли второе место, это эффективность управления. Ну, я смотрел по медицине, по образованию, мы где-то там в 6-м десятке, правильно? В прошлом году вы были пониже в рейтинге, а в этом году стали на второе место. Что изменилось, что у вас так повысило по качеству? У меня полных, конечно, статистических данных нету. Я не могу оперативно разговаривать на основании данных. Я могу говорить только про личные ощущения. Да? Вот человека, который живет в этом городе. Очень сильно поменялись дороги. Был национальный проект. Я, как понял, он был общефедеральный национальный проект муниципальные дороги. Я, в принципе, видел, как их строили. То есть вечером дорогу начинали, к утру она уже готова. Это говорит об эффективности. То есть я утром проезжал по дороге, и она разбитая, на следующий день я еду, она уже готовая и очень удобная. То есть это, конечно, люди видят. Что такое качество жизни для горожан? Это первая инфраструктура. Инфраструктура – это дороги, это доступность каких-то благ, на которых ты можешь доехать. Ну, естественно, мы знаем старую поговорку России «дураки и дороги». С дорогами здесь стало намного лучше, даже по сравнению с тем, что было. Может быть, этот фактор сработал. И, естественно, хорошая реклама была везде. При въезде в город, я как понял, власти акцентировали на это внимание. При въезде в город стояли баннеры о том, что столько-то дорог отремонтируют за этот год. Магомед, Спасибо. вот, к сожалению, звук подкачал слегка. Может быть, сейчас наладится. Вопрос. Дороги-то отличные. А по дорогам-то этим люди не уезжают из региона в поисках лучшей жизни? Как там с зарплатами в Грозном, в других городах? Согласен. Люди уезжают. Миграции, они были всегда. Сейчас вы меня слышите? Да, конечно. Да, миграции были всегда. Миграции, они разного уровня. Миграция есть для целей разных, то есть образование. Да, здесь нету многих специальностей, которые люди хотели бы получить качественно. Естественно, эта миграция, ее можно выдать и за миграцию, и за доступ к образованию. Есть миграции по работе. Например, у нас был нефтяной институт, очень известный, а нефтяной инфраструктуры сейчас нету. Есть только труба и краники, по которым идет нефть. Поэтому все специалисты нефтяного института, они выезжают за пределы региона. И плотность населения. Плотность населения настолько большая, что хочешь, не хочешь, миграция, она естественна. То есть все села, которые находятся в первой полосе от гор, они слились уже. То есть если вы проедете из Аргуна в Мешкарю, город заканчивается, село начинается. Мескарюр закончился, город Шали начался. То есть между ними даже нет никаких просветов. Дорожный знак прямо соседствует через 10 метров. Это говорит о плотности населения. Конечно, это выдавливает тебя из ситуации, когда конкуренция очень большая. Да, на рынке рабочих мест конкуренция очень жесткая и очень большая. Естественно, люди, которые не имеют работы, будут оценивать это как низкий уровень качества жизни. Спасибо. Если ты выходишь на рынок. Спасибо большое, Магомед. К сожалению, не очень хорошо было слышно. Ну да, надеемся, что мы расслышали, зрители тоже. Магомед Ялхара, гид-экскурсовод по Северному Кавказу из Чечни, был с нами на связи. Василий, сразу